В ноябре 1941 года в деревне Петрищево Московской области фашисты схватили 18-летнюю партизанку, поджигавшую дома, где жили гитлеровские оккупанты. Девушка назвала себя Татьяной. Ее жестоко пытали. 29 ноября 1941 года Таню повесили. Только после освобождения деревни стало известно ее настоящее имя – Зоя Космодемьянская. Первая женщина, удостоенная звания Герой Советского Союза, посмертно во время Великой Отечественной войны. Символ героизма советских граждан в Великой Отечественной войне. Тишина. Ах, какая стоит тишина. Даже шорохи ветра, нечасто и глухи. Тихо так, будто в мире осталась одна эта девочка в ватных штанах и треухи. Как собачий лай чужая речь, привели ее в избу большую, куртку ватную сорвали с плеч, старенькая бабка топит печь, пламя вырывается бушуя. Сапоги с трудом стянули с ног, гимнастерку сняли, свитер сняли, всю как есть от головы до ног, все обшарили и обыскали, Малые ребята на печи притаились, Смотрят и не дышат. Тише, тише, сердце, не стучи, Пусть враги тревоги не услышат. Каменная отрыв не страх, Плечики остры и руки тонкие. Ты осталась в стеганых штанах И в домашней старенькой ковтенке, А по ней мелькают там и тут Мамины заштопки и заплатки. И родные запахи живут в каждой сборочке и в каждой складке. Все, чем ты дышала и росла, вплоть до этой кофточки измятой, ты с собой вместе принесла. Пусть глядят фашистские солдаты. Постарался поудобнее сесть, офицер, бумаги вынимая. А ты стоишь пред ним, какая есть. Тоненькая, русская, прямая. Это все не снится. Все всерьез. Вот оно надвинулась, родная. Глухо начинается допрос. Отвечай, я ничего не знаю. Это все. Вот это мой конец. Не конец. Еще придется круто. Это все враги, а я боец. Вот и наступила та минута. Отвечай, не то тебе капут. Он подходит к ней развалкой пьяный. Кто-то есть, и как тебя зовут? Отвечай! Меня зовут Татьяной. Стала ты под пыткой Татьяной, А немела, замерла без слез. Босиком в одной рубашке рваной Зою выгоняли на мороз. И своей летающей походкой Шла она под окриком врага. Тень ее, очерченная четко, Падала на лунные снега. И если мимо виселицы прямо Все идти к востоку, там Москва. Если очень громко крикнуть «Мама!», люди смотрят. Есть еще слова «Граждане, не стойте, не смотрите! Я живая!» Голос мой звучит «Убивайте их, травите, жгите! Я умру!» Но правда победит «Родина!» Слова звучат как будто «Это вовсе не последний раз!» «Всех не перевешать! Много нас! Миллионы нас!» Еще минута и удар на отмашь между глаз. Лучше бы скорей, пускаешь сразу, чтобы больше не коснулся враг, и уже без всякого приказа делает она последний шаг. Смело поднимаешься сама ты, шаг на ящик, к смерти и вперед, Вкруг тебя немецкие солдаты, русская деревня, твой народ вот оно, морозно, снежно, мглисто. Розовые дымы, блеск дорог, Родина, тупой сапог фашиста, выбивает ящик из-под ног.